В общем, здоровый YouTube, здоровый интернет, здорово, уважаемые любители аниме-девочек. Сегодня у нас обновился опасный штурм, получается, в Zenmu Zunzira. Сегодня буду его проходить. Потихонечку. Я не уверен, что у меня сразу все с первого раза получится. Точнее, вряд ли так оно будет. Но я попробую. В целом, запись на YouTube. Посмотрим, что да как. Кто у нас тут хорошо зайдет, кто плохо. Ой, что нажал? Кто плохо. И тому подобное. Так, урон от аномалии атрибута, носимый боссами, повышается на 50%. Пока зловещий мясников, пока находится в состоянии эфирной прокачки, он получает на 15% меньше урона, 30. Улучшение тагенов. Если наложить на зловещего мясника из хаос. Ну тут для Мияби, я так понял. Тут у нас. А тут у нас что? Каждый уровень над 7 боссом. Я даже не знаю, здесь я, наверное, попробую. Не знаю. А это марионетка, сука, вот дерьмо. Ой. Да, вот это попробуем. Здесь Мияви будет. Мияби Люси. Так попробую поиграть. Потому что Рина, что это Юнаги мне в следующих играх потребуется. Тяжело будет. Но пройду, насколько пройду, не буду проходить на все 3 звезды, сразу закрывать пытаться. Не вижу смысла. Я нажал уклонение, я не знаю. Пока все копится очень слабо, на самом деле. Это был какой там баф был. Аномалия атрибута, да? Сколько можно-то, а? Надо было выглушение давать, ну ладно. Я не понимаю, это минута у меня? Да, это еще минута у меня осталось. Ну, как будто норм. В целом.
Представление энергии как будто мало. Но в целом пойдет, почему бы и нет. 勝利を上となし狂乱はこれに次ぐ地でやっ Меня тут свапнул. Ну где Сакаку моя? Я не понимаю, почему ты свапаешь меня на эту дуру эту. 耐えてみせる 一等無縁 Может быть даже успею? Не, вряд ли. 悪直残 Чуть-чуть совсем не успеваю, да? Ну и ладно. Две тысячи всего. Рестартнуть, наверное, стоит. Рестартну еще разок, попробую. Надо, может, Люсинку не Грейс поменять. Хотя прока в этом нет особо. А у меня босс пропал просто. Почему ты опять не меня бесвапаешь? Я просто понять не могу этого. Вроде должен был на Люси свапнуть. Но он мне решил не меня бить. Почему-то. Она сразу дует, цепочку полную сделаю. Ой, тут уже шансов побольше, наверное. Блин, тут, по-моему, тоже не успеваю.
баф обновить. Успею, нет? Как будто могу. Давай, давай, пожалуйста, просто пожалуйста. Успел. Найс. А чё мне песни ставили, типа? Нормально успел. Тут у меня... Я уже придумал. Ой. Что я делаю, я не понимаю. Вот так вот, наверное, попробую поиграть. Так. Тут все в порядке тоже. Вот это берем однозначно. Пробуем так. Что поделать? Я уже хочу перезапуск просто. Ой, как плохо. Еще Ешка не попал. Еще и Янаги в молоко пробьет. Какой же этот босс тупой и висячий, сука.
Не, я могу здесь лучше, но здесь босс просто супер говно. На самом деле. 攻撃が来ます。 準備できました。 Если музыка пока порантила. Не, босс супер говно на самом деле. Супер говно босс, боже мой. Он какой-то супер тяжелый, какой-то мобильник, туда-сюда бегает. Мразь конченая. Какие-то и к черту. Я просто не понимаю, ну вот это вот нормально? Так вот. Ультуем. Тут ультуем. Ну чё ты метку не поставил мне? Ульты на Харумасе нет. Плохо. И на Инаге тоже. Хотя на Хромасе сейчас будет. И на Инаге будет. Нормально. Не успею, да? Как обидно-то. Тут прям чуть-чуть не хватило.
Не, ну босс говно на самом деле. Опять колчаны не реализовал. Ладно, похрен, больше не буду рестарт брать. Мне впадло. Повышает урон, наносимый боссом. Я попробую 2 раза сыграть. Сначала попробую за акулу. Я сначала попробую за акулу, да? А потом попробую за Джуань. Но акула у меня не вкачанная, поэтому особо много ставить на нее не нужно. Да и пачка не ее совсем. О боже. Вот я ненавижу вот за эту балерину эту. Ну почему у меня не хочет эта фигня активироваться, я не понимаю. Сука, а у меня еще... О, я ненавижу балерину, это, сука, самый тупой босс в мире. Это такой кринж, а не босс. Ну вот как тут не ныть? Если все, что на экране происходит, это просто ужасно. Ну просто мерзость. Ой, самый мерзкий босс в игре, я не знаю. У меня еще опыта за игры за акулу очень мало. Давайте так попробуем. И трек неподходящий. Пойдет. Ну это просто мерзость. Ну как еще описать? Я еще даже за Энви жму, он не жмется просто.
Ну эта двойняшка, сука, моментально спавнится. Надо было за Николь. Не, это мне нужен нормальный трек. Я кого свапнул? Нет, я не на тебя ульту хотел нажимать, конченая дура, буша. Почему я свапаю на Энби, он не свапает на Джу, ты тупой, сука. Это такое дно, а не босс, сука. Я мать разработчика ебал. Кто это придумал? Не, это рестарт. Вот почему у меня после Энви, сука, идет Николь. Ты мне свапаешь на Джу. Ты тупой, вот ты игра просто, ну, у тебя мозги есть? Может, я что-то не понимаю, я не знаю. Почему? А где у меня... Я отменил цепочку на ролике за Николь. Самый тупой человек в мире я. Ну куда у меня баблы летят? Ну вот это адекватно? Ой, сука. Тут, возможно, шансы даже есть 20 000 очков заработать. Ай. Где моя музыка, я не понимаю. Аккуратненько сейчас. Просто 10 000 очков в моменте зарабатываем, я понял.
Не, вот сюда надо было Мияби брать. А в первом нужно было брать Джуни колледж. Сука, я из-за того, что видос на YouTube записываю, у меня просто на стриме, ну, качество, ну, самое ужасное в мире. Ну ладно, сейчас я видос запишу. Все нормально будет. Ну как все нормально? Пока мне ублюдки интернет не пофиксят. Потом еще переиграю на стриме как-нибудь. Сейчас падлу. Ну чё, YouTube? Спасибо большое за просмотр. Те, кто посмотрел. Подписывайтесь на Twitch, на Telegram. Все, всем удачи. До связи, интернет.